Когда привыкаешь день ото дня, они первородного смысла полны. И когда я слышу «извини меня», это значит «исключение из мира». У слова свет своего огня, свое пространство, свои рубежи. Когда я слышу «обереги меня», это значит «берегай меня от души». У слова есть корни, есть рога, оно не подкинешь по серым кустом. И когда я слышу «защити меня», это значит «укрой меня защитом». Слушайся, вникни, не позабудь, у слова свой нор, свое нутро. Если ты в это проникнешь в суть, то слово тебе сотворит добро. Когда ты хочешь молвить слово, мой друг, подумай, не спеши. Оно бывает то сурово, то рождено теплом души. Оно то жаворон пробьется, то медью травами поет. Покуда слово сам не взвесишь, не выпускай его в полет. И можно радости прибавить, и радость людям управлять. И можно лед зимой расплавить, и камень в прошлый возродить. Оно одарит или ограбит, пусть ненароком, пусть шутя. Подумай, как бы им не ранить того, кто слушает тебя.